Ребята, я просто не знаю, что нам делать дальше. Мама, это ты? Нет! Поднялись на чердак, и вот тут вот прямо нас встречает записка. Тут, честно, почти ничего не видно, но... В общем, вот так вот. Ну как, вспомните сон. Мне вроде бы ничего не снилось. Тебе что-то снилось? Сейчас... Да, помню, мне какое-то место на чердаке снилось. И туда спрятались какие-то дети. А потом ты меня разбудил. Вот как-то так было, не помню. В смысле? Что ты мне это раньше-то не сказала? На чердаке укромное Я не место. знала, что это пригодится. Мне кажется, вот там вот может какое-нибудь укромное место. Пойдем туда-ка сходим. Мы нашли это укромное место. И вот, посмотрите, здесь какая-то еще записка. Вот, сейчас я возьму телефон нормально. Давай. Вот, что там написано? Сейчас прочитаю. Ай, фу, пауки, фу. Как ненавижу. Давай камеру помогу. Давай. Так, что там написано? Тут написано, посмотрим. Иди проверь. Хорошо. Боюсь. Давай. Ребята, в общем, Милана ушла, и я не знаю, что там. Показалось, что там кто-то есть. Типа, я не знаю. Милана! У меня что-то прилетело. Милана! Иди сюда. Так что ты там кричал? Там есть кто-нибудь? Нет, там никого нет, только наши родители. В общем, там кто-то постучался, и мне записку кинули. Я убежала туда. Давай, открой ее. Да уж, нервишки у тебя шалят. Кто-то ходит. Так, давай уже уходим отсюда. Ходим на улицу, пошли к родителям. Написано-то. Давай прочитаем. Итак, молодцы, игра закончилась. Но только для Алины. Не для Алины. Только не для Алины. Да. Жди. В смысле меня убьют? Ты закончила играть? Ну нет уж. Я пошла отсюда. Мамочка, нас убивают. Ужас, ужас, девочки.